Приветствую вас, это Павел Потолок, и сегодня мы поговорим о цветах, а точнее о цветных полотнах и какие есть еще варианты в целом на рынке. В основном 99% берут просто и ставят белые матовые потолки, но все-таки я хотел бы рассказать о том, какие все-таки есть еще варианты. И начнем мы вот с такого вот глянца. Здесь представлены пастельные тона, поэтому для какого-то интерьера, возможно, они допустимы. Еще раз повторюсь, что белый это базовый цвет, поэтому если вы вдруг поменяете обои, в любом случае белый будет всегда смотреться с другим цветом обоев, либо цветом стен. Но такой вариант все-таки тоже имеет место быть, поэтому давайте посмотрим, что же есть. Итак, пастельные тона разного оттенка. Это глянцевая текстура. Идем дальше. Вот такие вот есть цветные варианты, но я бы хотел ваше внимание заострить на другом. В данный момент это вот матовые полотна. Они уже не блестят так, как глянец, но у них и меньше цветов по вариантам. По градации, например, бежевого цвета, либо серого. Также давайте рассмотрим фотопечать. Есть фотопечать на вот как раз ПВХ-пленке. Вот это печать на ткани. С одной стороны кажется, что здесь она более яркая, но если взять не матовую текстуру, а глянцевую, то здесь тоже будет достаточно насыщенная картинка. Также есть ткань, для того, чтобы вы просто знали о том, что и существует такая ткань, серия Star, где есть уже блестки в этих цветах. Их не так много по количеству оттенков, но все-таки есть вариант тоже установить вот такой вот интересный потолок. И сейчас мы уже подходим к различным текстурам, связанными как с рисунком, так и просто с цветом. Например, перламутровый вот такой вот оттенок полотна, если вы видите, то он переливается с учетом изменения света. Конечно, с одной стороны мы смотрим сверху, то есть когда свет освещает данное полотно, и другая история будет, когда это полотно будет находиться на потолке. Возможно, вы не увидите вот такую вот текстуру, как здесь, но отблески, если свет будет снизу бить вверх, в потолок, то вы увидите все равно некие разводы не просто белого потолка и полотна, а уже с неким переливом, особенно на большой площади. Повторюсь, в данный момент такие полотна крайне редко заказываются, но для того, чтобы вы видели, что такие существуют полотна, я вам их и демонстрирую. Вот, на мой взгляд, тоже интересные факторы.